Наше следующее место действия — это очень необычная локация. Это, грубо говоря, так сказать, лес, но крайне необычный. Его жители являются не только самыми таинственными и магическими созданиями в мире, но и самыми чудесными мистическими духами. Именно в таких образах духи леса сейчас они пред вами предстанут. Встречайте, друзья, наших прекрасных участниц. Под ваши аплодисменты! Номер шесть. Карина Лысикова, номер семнадцать. Продолжаем будем мы их авиационных и космических систем номер два. Рита Ленуева Анарса, Центр международной машины. Номер 16. 21, аби не хвісники. Марія винне кофе седі номером 8, технічний інститут. физический факультет номер 20. Вот Гершова номер 22. Майкарик, ваш автомобиль Номер 11. Химико-технологичный факультет. Наталья Факультет электроники. Номер девять. Ольга Холодова. Номер 7. Факультет биотехнологии. you're the физико-математический факультет <святых> а -а -а! Настасья Бултаренко Институт энергосбережения и энерго номер 11 <святых> Светлана Русин номер 5 физико-математический факультет

Силочки сегодня просто великолепны. Я считаю, нужно их еще раз поддержать аплодисментами, ведь это был финальный выход до того, как жюри пойдет совещаться.